Во Львове праворадикалы провели факельное шествие с антипольскими лозунгами. Активисты приурочили акцию ко дню гибели главнокомандующего УПА Романа Шухевича. Организаторы заявили, что в марше приняли участие более 1000 человек, и все они выкрикивали провокационные речевки, например, «Город Львов не для польских панов» и тому подобное. Такие лозунги, по словам участников акции, вызвал недавний скандальный польский закон об Институте национальной памяти.